Я, короче, пошла полежать. Макс пошел полежать со мной. И что вы думаете? Так. Знаете, как он храпел? сверху Я сдавил. сейчас включу вам. Слышал это раз 50, наверное. Вы послушайте вот это просто. Вы слышите это дерьмо? Мне кажется, у него искривление перегородки, нет? Он, да. Я говорю, иди к врачу. Знаете, он сходил к врачу, знаете, что врач сказал? 300 тысяч. Сделать Другому врачу, операцию. 300 Чтобы этого не тысяч рублей. слышать, да? Ринопластику, что ли? Нет, Ему предлагают красивый носик? нет. Это стоит 300 тысяч рублей. Я говорю, хорошо, у нас есть подружка, которая делала за 50. Я говорю, Макс, давай обратимся Ну к да. ней. Он такой, и звонял. Давай начнем с того, что ты бросишь курить. Он такой,